На Доброделе стартовал сбор предложений по ремонту дорог на следующий год. В нем могут принять участие жители Московской области, зарегистрированные на портале госуслуг. Сбор предложений продлится до 31 мая. Напомним, что голосование по ремонту делится на два этапа – сбор предложений и голосование. На первом этапе один пользователь может предложить к ремонту только одну дорогу, выбрав ее на интерактивной карте. Также можно приложить фотографию и поддержать других участников, оставив комментарий или поставив лайк. Дороги, выбранные участниками сбора предложений, будут рассмотрены специалистами и вынесены на последующее голосование, которое пройдет с 1 июля по 31 августа. Обращаем внимание, что сбор предложений направлен на выбор участков для текущего ремонта, а дороги, которые требуют капитального ремонта, будут рассмотрены при формировании программы капитального ремонта.